Привет рыбакам! Едем мы с Андрюхой на рыбалку. Вот он нас везет, заруливает здесь по бездорожью. В общем, мы сегодня опять на Саменка. Вдвоем сегодня. Андрюха уже уверенно ездит. Учу ее потихонечку. Куда? Пока прямо езжай. Сейчас он за той посадкой нужно будет налево свернуть. Пока едем, расскажу о снастях. Снастей также сегодня будет фидер у меня. 2 удочки на живца. Живцов будет Андрей в этот раз ловить. Вот. Живца в надежде, что попадется с вечера судак. Может, окунь крупный. Налево сворачивай. Ну и ночью саменка. Ну, естественно, притормаживай налево. О, да. Ракушек попробую поискать, на них посидеть. Лягушат. Ну, в общем, будем пробовать на все. Из насадки у нас еще черви, опарики, кукуруза есть, есть горох, есть пшеница. В общем, много чего есть. Будем пробовать на все. Дорога отстойная. Едем в свои заветные места, секретные, проверенные. Река Кинель, как всегда. Много лет сюда ездим. Раньше лучше было, ну, раньше рыбы больше было. Но сейчас тоже попадается, ловим. Когда не ловим. По-всякому бывает. Ой, Ну, сюда немножко выворачивай. Поле вот засеяно пшеницей, засеяно аж на дорогу. Каждый клочок земли засаживают. Дорога здесь такая еле заметная. Ну, не бывает здесь людей. Здесь несколько человек нас здесь рыбачат, определенные группы. Сюда приезжаем, нашли это место давно. Вырубили в лесу. Сделали дорогу. Места подготовили. И вот ездим. такое у нас место здесь будет. Здесь-то мы будем сидеть. Комары, да? Угу, комары. Я сразу на скидку делаю. Ну все, расположились. Одну удочку на живца уже закинул. Самую левую. На правую пока ловит Андрей еще. Фидер вот стоит. Поставил на горох. Ну, Андрюха пробует синтию ловить. Комаров ужас просто, тучи. Спасу нет, но побрызгались. Надеюсь, поможет. Вот такое место было здесь в прошлый раз. Место давно уже, это я его знаю. Часто сюда приезжаю. В основном здесь судак ловится с вечера. Ночью саменок. Посмотрим, что сегодня будет. Посидим. Да. Вот сейчас на горох была очень хорошая поклевка. Удар прям был. Посмотрим, будет повторение, нет.
Скорее всего, сорога крупный, может головы. Удар хороший был. Несколько раз и здесь ловил. Тоже есть крупный. По килограмму. Раза 3 мне попадался. Раньше я сюда часто ездил. Причем я ездил, кормил регулярно. Перед рыбалкой приезжал. С пол-ведра гороха высыпал. Накануне рыбалки. На следующий день сюда приезжал в ночь. Была рыбка здесь, держалась. Сейчас я здесь реже бываю. Поэтому кормлю только вот в процессе рыбалки. Как бы надеюсь на удачу, что рыба все-таки здесь бывает. Ну и будет нам попадаться она. Сейчас проверю фидер. Хороший был удар. Возможно, содрали горохом. Сейчас проверю. Да. Бать, она на середине оказывается. А, вон Андрюха мне живца поймал. Сейчас я заряжу. Давай живца, Андрюш. Бать, она оказывается, смотри, на какой глубине. Ага, давай пескарик. Давай, отлично. Сейчас я поставлю на пескаря удочку живцовую. Ну, конечно, смотри, на какой глубине. Ага. Вот, только побольше сделал, сразу первый. Зазолотился. Держи. Так вот. Так, горох откусили. Сорога так не откусит, это значит был голав. Головлиная поклевка. Сейчас еще насадим, забросим. Кормушку набиваю пшеницу. Достаточно. Никакие сыпухи не применяю. Вымывает, чтобы быстрее вымывалось. Ну и регулярно обновляю прикорм. Кидаю недалеко. Далеко смысла нет кидать. Течение сильное. Вот сюда примерно кидаю. С течением снесет. Все. Снасть закинута. Ждем поклевок. Что ты там делаешь? Андрей костром занялся. Не может он без костра рыбачить. Но нужно обязательно костер. Ты сам продолжишь. Вечером, чтобы комары нас не съели, все-таки легче будет. Пока у нас ничего не клюет. Фидер я поставил на ракушку. Поймал ракушку. Еще поставил одну донку на лягушку. Все пока тихо у нас. На живца молчит. На все молчит. Живец, кстати, не клюет вообще. Не знаю почему. И прикормили. Не хочет синтя клевать. Вот пару пескарей Андрей поймал. Вот я их насадил. И все. Такая рыбалка пока у нас. Не хочет у нас ничего клевать. Ну, будем ждать. Тучки натягивает. По прогнозу вроде не обещали сегодня дождя. Ну, все может быть. Природа непредсказуемая. Дождь, конечно, нам не нужен. Обломает всю рыбалку, потому что решил я фидер на опарик пока поставить, попробовать.
Сейчас насажу пучок опарыш. Может, что-то и клюнет. Но вообще мне что-то не нравится такая тишина. Обычно в это время уже хорошо клевала рыба. Голавль попадался, подлещик попадался, сорога, судак, окунь на живца. Вот что-то сегодня опять не то, не пойму, то ли погода, то ли еще с чем-то связано. Ладно, сейчас будем на опарыш пробовать. Смотреть, какая тут рыба живет. Набиваю пшеницу в кормушку. Набиваю не плотно, чтобы быстрее размывало. Закидываю. Всякую ерунду на леску натягивать. Всякую грязь. Вот так вот. Нормально будет. Дальше здесь смысла нет кидать. Дальше течение более сильное. Будет сносить все. А здесь вот средний, как бы, прибрежная полоса. Среднее умеренное течение нормально. Вот в этой полосе и пробуем ловить рыбу. Вот все, кормушка на место встала. Протащил ее немножко. Ждем. Друзья, вот сейчас на живцовую удочку была подтяжка. Он дергает. Не знаю, кто это. Подтяжка слабая. Скорее всего, это окунь. Судака они более мощные поклевки. Он сразу 2 раза дернет, ну обычно, и давит, гнет в дугу удочку. А здесь просто такие дребезжащие поклевки. Я думаю, это окунь. Ну или мелкий судачок. Здесь стоит пескарь на этой удочке. Это был окунь. Окунь. Да, небольшой. Пескаря, конечно же, разбил. Больше он не пойдет на насадку. Ладно, живца нету. Сейчас лягушку сюда поставлю, поймаю. Друзья, сейчас хочу одну удочку живцовую, живцом переставить вот под корягу вон туда. Там несколько всплесков было. Сейчас я и туда перетащу. Попробую. Может, что там клюнет.
Попробую там. Пару всплесков я там видел, выхода хищника. Ну, я думаю, не знаю, что по хищнику, почему он не клюет. Вернее, предполагаю. Малька здесь нету. Раньше, если мы сюда приезжали, с живцом проблем не было. Ловили живца спокойно. Спокойно закидывали и рыбачили. Сейчас почему-то живец не клюет. Соответственно, если нету малька, значит и хищник здесь проходной. Не держится он здесь, не стоит, не питается. Вот. Ладно, попробуем. Если что будет интересно, я засниму. Пока отключусь. Вон у нас клюнула бешеная поклевка. Вот. Голав. Голавль какой большой. На лягушку. На лягушку. Угу. Да, вот сильная была поклевка. Мощная. Ну капец. Убежал. Рукожопил. Ну ладно. Ничего страшного. Сейчас лягушку пойдем ловить. Значит, не наша рыба. Раз ушла. Так, надо лягушку поймать. Где поймать? Вон там вот посмотри. Бешеная поклевка. Угу. А я что, слышу, колокольчик там зазвенел. Так вот. И упустили. Ну ладно, с кем не бывает. Заморосил дождик маленечко. Ну прям вообще слабенький. Да, лягушек вообще нету. Сейчас на ракушку я поставлю. Поставлю на ракушку. На ракушек наловили. Голавлю на ракушку клюнет. Достаточно. Вот и дождичек пошел. Чего мы опасались, то и случилось. По рыбе глухо. Одну поклевку видели. Вернее, даже почти поймали голавля.
Ну, из рук он выпал. Ну ладно, бывает, не расстраиваемся. Поклевка была очень мощной, просто даже неожиданной. Зазвенел колокольчик и резкая потяжка. И, в общем, спиннинг упал в воду. Слетел с рогульки. Я подбежал, подсек. Вытащил небольшого головля, грамм 400. Вытащил крючок, и у меня выскользнул с руки, упал в воду. Рыба нигде не плещется. Всплесков вообще нету. Фидер поставил я на горох. Поклевок нету. Две удочки стоят на живца, поклевок тоже нету. Лягушку больше не удалось поймать. Поставил на ракушку спиннинг. Если сильного дождя не будет, не разойдется сейчас, дождемся темноты, попробуем еще на саменка посидеть. Честно сказать, я уже сомневаюсь, что сегодня что-то будет путное. Ну, потому что как в колодце получается. Мертвая речка, не всплеск. Очень тихо. Выше по течению приехали знакомые, сели там, поделились с нами живцов. У них было с десяток, наверное, карасиков небольших. Вот 3 штучки дали мне. Я поставил карасей на живцовые удочки. И 2 у меня в запасе. Посмотрим, может что и будет, а может и не будет. Вот, кстати, вот на удочку, на одну живцовую, вот на которой окунь у меня сорвался, видели видео. На нее еще была одна подтяжка. Я проверил, живет целый. Бывает, судак вот берет тоже, дернет и бросает. Вон, сейчас, кстати, вон поклевка на живцовую удочку, я говорю. На нее только сейчас дернул что-то. Колокольчик звякнул. Здесь у меня стоит карась. Поклевка слабая. Скорее всего, это опять окунь. Но бывает еще попадается голавый на живца. Здесь я его тоже ловил несколько раз. На крупную синьку. Ну, на карасика, посмотрим. На карасика тоже рыбачил. На карасика много раз ловил самяк. Почему-то сом любит карася. Неплохо попадается. Даже на лим здесь попадался. В конце мая, в июне, в прошлые года. Что удивительно. Обычно в это время налим уже отходит. Уже сидит по норам, не клюет, не активен. А это вот были. Причем налим был неплохой такой. Грамм 700-800. Мы специально за ним вот осенью ездим, зимой иногда рыбачим. Такие не попадаются. А вот именно в летом, вот весна, начало лета, июнь месяц, здесь попадались наливы. Ловил я, ловил мои знакомые. Еще на живца я здесь ловил жереха со дна. Но это я сидел чуть повыше этого места по течению. Ну тоже этот район, но в метрах 100 выше сидел. И ловил жереха. Ну как ловил? Одного поймал. Не то, что я ловил. Один раз попался жерех. Когда судак здесь активный, когда он гоняет малька, без разницы. Можно даже на дохлую синтю кидаешь, когда он активен, он берет на одну синтю по 2-3 судака ловишь. Бывало и такое. Очень часто на лягушонку ночью попадается судак. Тоже вот конкретно в этом месте. В общем, по-всякому мы здесь ловили. Здесь рыба есть. Но пока не попали мы в кон. Не знаю почему. Или рано начали мы пробовать. Обычно где-то в середину июня мы сюда выезжаем. Но так как весна ранняя очень. Сейчас вот по погоде тут, ну как бы июньская погода, на мой взгляд. Но рыба не попадается. Очень плохо клюет. Вот видели, да, вот сейчас подергало. И никаких не было потяжек. Просто 2 удара и все.
Я думаю, скорее всего, это окунь. Ну вот, друзья рыбаки, стемнело. Ничего интересного пока не было. Андрюха вон костер развел. Вот у нас светло. Хорошо. Проверял дальнюю удочку, которая стоит у меня возле коряги. Вон там вот она стоит. Видно, там светлячок повесил. Живец весь был истерзанный. Кто-то его грыз. В общем, это по погоде. Сейчас вот стихло. До этого минут 20-30 назад вот стихло. До этого дул ветрище сильный. Дождь прошел. Погода не очень была. Естественно, ничего не клевало. Ну, сейчас вот вроде более-менее нормально. Лягушки, кстати, повылазили. Поставил я донку на лягушку и вот дальнюю удочку, где живец погрызанный был, тоже поставил лягушку. Подождем. Здесь вот у меня стоит живец, пока еще вроде живой. На фидер поставил пучок червей. Подождем. Посмотрим. Рыба так и не плещется. Тихо. Комары нас грызут с бешеной силой. Ну ладно, сейчас Я жарю халат. от костра сейчас все-таки дымок идет поменьше, их не так много, как было до этого. Спрей уже не помогает, бесполезно. Налетают, грызут. Друзья, сейчас мега поклевка была на фидер. Просто обалденная. Я что-то на костер засмотрелся. Фидер просто в дугу слетел с рожек. Его прям это потащило волоком. Подсек, вернее, сделал подсечку. Ну, рыбы не оказалось. Поздновато я. Если бы я рядом сидел, я думаю, что-то увидели мы, что это была за рыба. Поклевка была просто мега мощная. Очень такая явная, хорошая, прям уверенная. Ну ладно, сейчас я... Эта поклевка была на пучок червей. Сейчас я вот заново насадил. Сейчас будем ждать. Надеюсь, повторится. Все, друзья рыболовы. Рыбалка сегодня опять у нас не получилась. Рыбы ничего не поймали. Поймали вот одного головля, и то у нас он убежал. В общем, ничего не клюет. Тишина. Было несколько выходов самой. Слышал его характерные шлепки. Немного вот стемнело. Хищник погонял. Но я думаю, это судачок. У нас он не клюнул. Время 11:30. Все, мы мотаем удочки и собираемся домой. Все, до новых встреч. Пока. Пока.